Что и впрямь грядет апокалипсис, и Земля пытается нас об этом предупредить? При всей абсурдности этого предположения с точки зрения науки совсем отмахиваться от него не стоит. Ведь с помощью шумов Земля действительно доносит до людей немало ценной и полезной информации. Надо только уметь расшифровать ее. Она сообщает обо всем, что к ней творится. О медных движениях, о подготовке землетрясений, о составе, о свойствах, о процессах, которые внутри идут. Все эти процессы, все это сопровождается звуком. Чтением посланий Земли в России занимаются почти 3 десятка сейсмостанций. Центральная находится в Обнинске, в Калужской области. Мониторинг колебаний и шумов Земли здесь ведут круглосуточно. Имеем картинку волновых записей с цифровых станций по всему миру. Из 50 станций 27 на территории России. Часть сейсмологических датчиков в Обнинске находится глубоко под землей, чтобы измерениям не мешали техногенные шумы. В шахту спускаются на специальном лифте. Датчики тут очень чувствительные и записывают земные шумы со всего света. Земля дышит, она все время дышит, Земля. То есть постоянно вот мы это и пишем. Давно замечено, перед крупным землетрясением уровень земного гула резко повышается. Земля как бы предупреждает людей о землетрясении и дает возможность заранее оценить его силу и эпицентр. Последнее вот это автоматически сработанное землетрясение, это вот в Монголии по 9 станциям. Эпицентр красной звездочкой мигает. В глубинах планеты землетрясения не прекращаются никогда, идут постоянно. И точно угадать, какое из них вырвется наружу и окажется разрушительным, ученые, к сожалению, пока не научились. Хотя иногда это получается. В 1975 году Алексей Николаев со своей командой вел наблюдение на Камчатке у вулкана Толбачик и зафиксировал под кратером шумы, которые постепенно перемещались наверх. Ученые рассчитали скорость их движения и на свой страх и риск спрогнозировали время извержения вулкана. И не только спрогнозировали, но пригласили журналистов, пригласили киношников. Они установили аппаратуру, нацелили ее на то место, где будет, и оно произошло в назначенное время. В научном мире впечатляющим успехом считается сейсмический прогноз, который сделал профессор Алексей Любушин. Ему удалось почти невозможное – предсказать мощное землетрясение Тохоку в Японии, которое привело к цунами, взрыву на атомной станции и унесло жизни почти 30 тысяч человек. Свой метод сейсмического прогнозирования профессор продемонстрировал с помощью домино. Земная кора состоит из плит, таких как вот эти шашки домино. Блоки трутся друг от друга и производят особый низкочастотный шум. Если блоки расположены хаотично по отношению друг к другу и при взаимодействии производят такой же хаотичный сложный шум, значит все нормально. Если произойдет какое-нибудь, одно землетрясение, ну вот, например, но какая-то часть повалилась, а многие сохранились. То есть землетрясение произошло, но оно слабое. Другое дело, если земные плиты сцепляются, начинают двигаться синхронно, упорядоченно и производить столь же синхронный простой шум. Это, согласно теории Любушина, и есть предвестник беды. Всякий порядок, всякое упорядочение сложной системы, оно приводит к тому, что система становится неустойчивой, она становится опасной. Но вот здесь такой триггерного воздействия у вас, то сразу вся структура повалилась, сразу выделилась много энергии. То, что подземные шумы в недрах Японии стали синхронизироваться, Любушин заметил еще в 2008 году, то есть за 3 года до разрушительного землетрясения, и опубликовал на эту тему несколько предупреждений. Японцы ему не поверили. Самое неприятное, что и после катастрофы синхронизация низкочастотных шумов сохранилась. Любушин считает, что Японию ждет еще одно не менее сокрушительное землетрясение. И это будет
гораздо более крупная, сильная опасность, потому что это недалеко от Токио. Верить или не верить прогнозам профессора из России – дело каждого. Однако факт остается фактом. Шумы Земли можно и нужно изучать. С их помощью планета не только сообщает о землетрясениях, но помогает людям, к примеру, искать нефть. Каждый пород шумит по-своему. Этому шуму можно понять, есть там нефть или нет, или... Но если есть нефть, то